Как он прикипевший клапан? Судя по расположению, он был впускной. Он прям Вот, судя по расположению, этот клапан был впускной, так как... Впускной? Впускной, да. По-моему, его кто-то разбирал. А что тоже? Туда забить должны? Его кто-то разбирал и поставил, скорее всего, вот так. Так вот этого не было как раз. Вот так. Вот этого не было. Вот так кто-то разбирал, кто-то поставил вот так. И вот он вот так вот прикипел там. И считает, что вот этот цилиндр работал в холостую, то есть гонял просто и выгонял воздух туда-обратно. Как? Как? Вот так. Ну ты по отверстию смотри, что ты. Вот. Это Давай, нижний открывай цилиндр. головку. Смотри. Смотри. А. Вот его если вот так ставим, вот. И он все время зажат был. Вот так он должен быть. Как? Вот так. Нет. Как нет? Смотри, здесь две дырки, здесь две дырки. И здесь точно Ты так. мне мозг не... Он должен быть вот Вот, так? вот, да, он должен вот так быть. На перекос, да, наоборот, с теми Да, дырками? наоборот. А его поставили вот Сейчас так. посмотрим, как здесь тогда. Вот, из-за этого вот этот цилиндр был выключен. То есть Так два нижний цилиндра. упал. Один цилиндр. Упал нижний. Все, спокойно, спокуха. Один цилиндр был вообще не работал. Тут суперпрофессионал постарался. А, он заводской. Вот так должно быть. Вот видишь? Вот смотри, видишь, там где две щелки, под ними две дырки. Там где две дырки, под ними должны быть две щелки. Понял? Вот здесь. Вот. А куда клапан еще? Вот сейчас только что вывалился отсюда клапан. отсюда не вываливался. Вываливался. Смотри, показываю. А, вот это вот что вывалилось? Это кусок клапана Он вывалился. из-за этого перестал стучать. Вот. Вот он и качать у тебя перестал. Понял? Так он умный качал. А сколько время? Время сколько? На телефоне посмотри. Я не могу, я видео снимаю. 7? 7. Все, я к себе в мастерскую попасть уже не могу. Тащи тот компрессор, второй будем его. А у тебя есть такие кольца? У тебя клапана есть, у тебя второй такой компрессор есть. кто-то старый был. Какая нахрен разница, нам хотя бы одну пластину вынуть? А? Нам одну пластину вынуть, тащи. Тащи, он пиздец где. Ну чё ты, он у тебя работает, тебе нужен компрессор, нет? А здесь что у нас получается творится? Нужно, конечно. Вот они, останки клапана, вот. Видишь? Вот это, вот видишь куски металла, вот они стучали. Которые уже износились и перестали стучать? Да, конечно, их там тут размолотило. Пока я тебя этот... Дождался, да. Я могу тебе подключить вот этот. Этот я тебе не смогу подключить. Могу вот этот подключить. А, толку. Надо замкнутое пространство. Не, нужен еще один клапан. Один клапан у тебя размолотило, нужен клапан. Давай я пойду прям там разберу и принесу. Или пойдем вместе. А, вот. Ты боишься, что ли? Нет, он заложен. Заложен. Ну возьми эту и сними. А я пока здесь почищу. Пока снимать свой ролик. Отвертка нужна. Слишком большое давление, на минус делать. Так. Стравливаем. Сколько? Больше 8. Сейчас. Как ты вот.
8 атмосфер тебе, пожалуйста. Слишком много. Как он у тебя работает? Это, блин, это вопреки любой логике. Вот компрессор вообще не имеет ни кожуха охлаждения, ни крыльчатки охлаждения. С одним конденсатором. Короче, это никак не соединено. Оно просто друг к дружку прилегает. Вот это вот контакт, сука. Включенный компрессор. Предохранитель. Оно сияет светомузыкой. Вот это... Ну, хоть клапана перебрали, он теперь хоть 8 атмосфер дает. Сделали нормально, все классно. Я думаю, если попасть... Впереди камеры на разметку. Повернуть в Реутов на улицу Победы, то, думаю, таким образом мы сможем по-быстрому объехать пробку на шоссе энтузиастов. Вот нахера вот так вот делать? Неужели вот так нельзя сделать? Не перестраиваться на кого-то, оттеснять, а влезть вот таким образом, чтобы никто в тормоз не ударил, блин. Бесят, блин, дебилы. Вот по проспекту Мира, по Реутову, ну, с трудом я могу назвать это проспектом, но тем не менее называется проспект Мира. Вот он указатель, налево на Балашиху. То есть, в принципе, я там максимум 3 или 4 минуты назад с МКАДа свернул в Реутов. Но сегодня просто вторник еще. Была бы это пятница, было бы, конечно, похуже. Не люблю, когда такие большие машины впереди едут. По одной простой причине. Впереди них ни хрена не видать. Что там на дороге происходит, непонятно. Ну, слава богу, он свалил. Вот впереди видим Роснефть. Вот здесь надо быть внимательным, потому что кто-то поедет чуть-чуть правее, им же шоссе энтузиастов надо. А здесь движение только налево, знак стоит. И знак «Уступите дорогу» 2.4. Поэтому уступаем дорогу, если кто-то едет навстречу. Не знаю, улица это или прилегающая территория. По идее, улица. Так, я не думаю, что нужно ждать, пока задом сдаст Hyundai. И вот заправки выехали, сейчас на энтузиастов. Не, ну нормальный человек, ё-моё, вот как можно быть таким раздолбаем, блин? Приехал в Балашиху, блин, якорь звонить, твою ж за ногу, придурок, блин. Без якоря, конечно же, как я его забыл на работе, я не знаю. Ну, завтра будем звонить, а что делать? Всем спасибо за внимание, всем пока.